Направо. Блять. Мамочки. Ну что ты, мамочки, уйди с дороги-то. Останавливайся. На, бля! Сука. Да вон на красный поехал, блядь, мудил его ёбнул уже. Вебинар Кронос. Метр. Метр большой, а цены маленькие. А чё? Добро-то, блядь. Есть. Ебать. Чё ты хотел людей-то не уважать? Чё ты людей-то не уважаешь? Сажай людей! Блядь! Нихуя себе! Кошмар, а? Все участники дорожного движения равны, давай не слушай. Саш, ну блин, ну что ты творишь? Саша! Саша, ну это просто пиздец. Я на зеленый ехал!